Всем привет! Это канал Any Nails. В этом видео мы сделаем наращивание гелевыми типсами. У меня есть любимая фирма гелевых типс, я уже вам ее показывала. Оставлю ссылочки в описании, я покупала их на Алиэкспрессе. Я взяла такую форму острую, и она достаточно арочная, а также у нее есть матовая сторона сзади, то есть не нужно ничего подпиливать. Это очень удобно. Как подобрать форму? Все легко. Она должна закрывать вам в точку роста, и она должна полностью подходить на ваш ноготок. Не больше, не меньше. Это очень важно. Далее нам будет необходимо фонарик для того, чтобы фиксировать ее, либо мини-лампа, либо вы можете перевернуть свою лампу, положить. Возможно, у вас тоже так хорошо получится. Но с клиентами лучше заиметь фонарик. Далее я беру эластичную базу. База Strong у меня тоже является эластичной, я ее проверила. И она отлично фиксирует формы. Далее я беру кисточки, одну такую тоненькую для того, чтобы подвести гель-лак ближе к кутикуле, и более такую универсальную для того, чтобы помогать себе. Типс-срез и пилочка, но типс-срез мне не понадобился. Далее я беру и обезжириваю свои ноготочки при помощи клинсера, убираю пыль и обезжириваю заодно. Вот такие ноготочки. Далее покрываю все бескислотным праймером, отжимаем полностью кисть о флакончик и аккуратненько протираем ногти, то есть втираем в него праймер. И делаем так, чтобы не было никаких луж. Сохнет он на воздухе, далее наносим базу. Как раз выбираю себе более жидкую базу для того, чтобы быстрее нанести ее. Это нам очень ускоряет время, мы меньше тратим времени на нанесение базы. Далее беру уже густую базу, наношу на типсу, которую я протерла сначала обезжиривателем, потому что мне так больше нравится. Я вижу, что она помутнела, значит она хорошо прикрепится и не будет отлетать. Ничего с ней не произойдет, хотя у меня таких вообще случаев не было. Далее я просто подношу и опускаю, пока наши типсы не закроют точки роста. Далее я подсушиваю около кутикулы и 5 секунд где-то, и далее я внизу подправляю базу, выравниваю ее для того, чтобы не было наплывов и мне это все потом не пилить. У меня есть время, я могу этим заняться, я выровняю, 5 секунд подсушу, далее сушу в лампе полное время, это где-то 30-60 секунд. Все зависит от вашей лампы. Но я думаю, что материал здесь прозрачный, поэтому много времени не займет. И как видите, у меня вообще нету никаких пузырей, нету пустот, поэтому все хорошо зафиксировалось. Мне останется только убрать ступеньку. По сути, если вы хотите, вы можете покрыть каким-то цветным топом, и все. Вы можете отпускать клиента, это очень быстрое скоростное наращивание. Да, здесь очень сложно подобрать формы, чтобы они подошли, у вас должно быть много разных форм, то есть и для плоских, и для арочных ногтей, но если у вас все отлично подходит вашему клиенту, они подходят, то это достаточно классный выбор в плане того, что сделать быстро. Вот реально, пришел клиент, хочет длину, но у вас не хватает времени, у вас там, не знаю, новогодние праздники или что-то подобное, то вот как вариант, оно отлично подходит. Вот эта белесая часть на типсе, это просто она помутнела от жидкости, то есть она не имеет пустоты внутри, просто она такая белесая. Мне осталось только убрать ступеньку, я сначала хорошо обезжириваю, потому что там база липкая и может забивать мою фрезу. Беру фрезу керамику красной насечки, но я рекомендую вам погрубее фрезу взять, потому что с красной вам просто долго возиться. И еще здесь нужно иметь нажим на типсы, потому что она такой структуры, не могу сказать, как это именно ощущается, но здесь нужно иметь небольшой нажим, потому что если мы будем не нажимать, она как будто бы немножко пружинит и не хорошо снимает это гелевую типсу. Но как только вы имеете нажим, как только вы аккуратненько все снимаете, то все у вас получится. Я убираю все, вот видите, все чисто, красиво, ровно, без всяких пузырей. И все, осталось только подправить форму. Я думала, что я уберу длину, но нет, я ее решила оставить. Просто делаю кончик более мягким. Не хочу ее сильно острые, хотя они для меня и так острые. И, в общем-то, убираю крепление, так скажем, они крепились на палочку. Вот это крепление осталось на типсе, я просто его спиливаю аккуратненько. Также внизу прохожусь, там тоже есть немножко лишнего. Далее я перехожу к покрытию. Я взяла базу в этот раз, и вы можете покрывать хоть базой, хоть топом, хоть гелем. В общем-то, главное просто здесь не перебарщивать с толщиной, потому что гелевые типсы достаточно толстенькие. Если вы знаете, что у вас будет что-то достаточно объемное, можно еще пройтись и взять пилочкой, подснять лишнюю толщину типс сверху, если вы хотите что-то более объемное тут делать. Но я вот просто покрыла базой, немножко выровняла, и вот такой ноготок получился. Делаю это на всех ноготочках. Делаю небольшое выравнивание и все сушу в лампе где-то 30-60 секунд. Далее я беру базу, беру розовый оттенок гель-лаком
смешиваю их для того, чтобы получился такой немного полупрозрачный, розовый, чтобы он быстрее смешивался с этой же базой. Эту же базу я беру, наношу тонкий слой и буду делать капельки, которые потом растекутся. И у меня получится нежный дизайн, потому что я здесь не хотела перебарщивать, не хотела делать какой-то яркий дизайн. Хотела, чтобы он был еле заметный, но при этом достаточно актуальный. Сделала я вот такие разводы, просушила и покрыла все топом. Топ я брала без липкости, сушила тоже полное время. Вы еще можете покрыть топом снизу под самой типсой, но у меня там была база, и она достаточно ровно нанеслась, поэтому я там вообще ничем не покрывала, и все отлично смотрится. Вот такие ноготочки у меня получились. Напишите, пожалуйста, в комментариях, понравилась ли вам такая работа или нет, делали ли вы наращивание гелевыми типсами. Если вам понравилась эта работа, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал и ставьте колокольчик, чтобы не пропустить новые и полезные видео. А на этом все. Всем пока-пока.